В моей душе огромное желание, пока я еще живу здесь на земле, Господь, за все Твои благодеяния хвалу и славу воздавать Тебе. Ты мой Творец, а я Твое творение, Ты дивен и велик, Ты вечный Бог. Я пред Тобой в трепетном волнении склоняюсь со смиренной душой. Хочу воздать Тебе в благоговении величие и славу, Боже мой. Пусть сердце и душа в повиновении всегда будут исполнены хвалой. За то, что чудным Твоим светом Ты сердце мне наполни, мой Творец. За то, что имею право в мире этом быть утешением для страждущих сердец. Ты все мне дал, Господь, для этой жизни, для вечной жизни тоже сделал все. Прошу лишь силы, чтобы до отчизны небесной мне дойти и встретиться с Тобой. Чтоб, проходя долину и земною, не растерять все то, что дал мне Ты. Чтоб в духе кротком, с верою живою мне чистоту души сберечь среди суеты. Среди волнений жизненного моря не оставляй меня, мой добрый Бог, чтоб и в скорбях, в страданиях и в горе я видела Твой путь среди земных дорог. Я знаю то, что путь Твой прям, Владыка, и кто решил однажды в своем сердце идти к Тебе, о мой Творец великий, тот не заблудится, и будет встреча. Там, в небесах, в родном отцовском доме, в объятиях, где ждут меня давно, я отдохну от жизненной дороги. Благословлю Тебя за все, что мне дано. Слава Богу.